Завидуете? Я сам себе завидую. Лес, природа, погода. А я еще и мясо сейчас жарить буду. Смотрите в следующей серии. Вот, это правильный костер для шашлыка. Состоит из ольхи, осины и дуба. Разжигается хворостом зависших в ветвях сосновых маленьких веточек и бересты. Вот это правильный костер для шашлыка. Вот, я буду готовить мясо на открытом огне практически. Не на покупных дровах, а на настоящих дровах, лесных. Будет запах настоящий, а не из бутылки налитый. Всем приятного аппетита.